Сегодня Мартуся предпочла на улице остаться. А погода, снег пролетает. Мырка-то там один сидит. А мы с малюткой приехали. Устала, Мартусь, за целый день? Как там, друг Мыр-то, без тебя? Пойдем камин растопим, погреемся. Дружок, Мырусик. Марта кушать, Мыр валяться. Им даже некогда встречать. Мырусик, смотри как-то. Какая мороженка к вам опять приехала? Спящая мороженка. Марта, спокойно, спокойно. Эмоции спокойно зашкаливают. Ой, Мэр-то доволен. Ну, наконец-то вы все пришли. Где вы все были, да? И Марта-то сегодня без тебя на улице предпочла быть. Какой довольный мальчик. Смотри-ка, Марта, как ты пол весь замурала лапами. Не протерли? С просонья-то надо помыться, лапки помыть. Вот, Мэр. Ой, она тебя не признала, у нее хвостик распушился. С просонья-то не признала зайчика. А сейчас, ой, свой парень, свой. Давай лапу, свой парень. +1. А на улице снежок пошел. Как я вовремя пришел. Привет, Мартуся. Привет, твой хвост. Ну что, ребята, будем растапливать камин. И пойдем на улицу. У нас есть с вами минут 30-40, потом стемнеет. Ну, Марта может не ходить, конечно, сегодня. Целый день была. Но куда ж она? Как она ж не пойдет? Как она друзей-то оставит? Так ты пока лежи, мы еще никуда не идем. Еще камин сначала вам растапливать. Ну, Марта, она еще скачет, задирается. Девчонка. Выглядывает ее. Да, с дивана-то ты высокая. Высоко сижу. Так, сейчас мы растопим. Может показаться одно и то же. Все, мы камин растапливаем. Но это часть того момента, что сейчас он разгорится. Мы пойдем на улицу. А потом мы придем. И у нас будет на полу везде жарко. Можно будет лежать. Ребятам отдыхать, валяться. За полчаса тут у нас как бы не холодно в комнате, но за полчаса тут станет вообще уют и комфорт. Я каждый раз по приходу растопил и на улицу пошли. А придем погреемся. Кто у нас первый в куче покупок? Конечно же, куколка-малютка. Давай-ка смотреть. Марте некогда, Мыру некогда. Одна малютка проверяет. Что принесли сегодня? Мы с тобой вместе заходили. Ты просто спала за пазухой и не видела. И еще тебе один вот твой проплатчик. Пойдемте. Малютка у нас идет. Ой, как сыро. Ой, как сыро. Мыр, малютку бери, идите вдвоем. В Зимний дворец. Сыро. Пошли. Мокровато? Пойдем, я тебя на ручках снесу. Идем. Пойдем. Вот. Здесь побегай. Здесь сухо. Дождик не капает. А дождик идет. Мыр тоже знает, куда идти надо. Дождик капает. Через полчаса домой приходите. И, конечно, оставишь такую попрыгушку. Мэр не углядит еще. Про Беляша я скажу. Беляш нашел местечко. Здесь у нас же в одном доме. Но он к ним в дом не заходит. Видел я его вчера вечером, то есть день назад. Я сейчас подтоплю печурку.
так напугался Мэра и Марту, что он до сих пор так осторожничает. Только ты выходишь, и он сразу убежать. Если только ловить его. У нас сегодня, возможно, вот он у нас будет спать. Вот дымок пошел, все, тепло будет. Дверь я прикрываю вот так вот. Так прикрою щелочку. И там тепло будет, он придет. Мыр же тихо кушает, никуда не торопится. До Марты-то надо причепиться. А ты что, ты, говорит, встала такая большая получилась? Надо тоже встать. Дверь приоткрыта, зайдет сюда. Беляшек. Печку сейчас закрою. Приходит, не каждый день, но приходит. Ну какое безобразие все. Марту все она царапает. Марта ее все так облизывает, любит. Она все играется, да царапается. Ну безобразие какое. Лапы отгрызть пытается. Да, Марта, дитё вам досталось какое. Грызет все вам. Ухи, хвосты да лапы.